Планшет от компании Accutel, который имеет отличный комплект поставки, стильный дизайн, качественные материалы, IPS-экран на 10,3 дюйма, интерфейс Android 13 версии, поддержку 4G сетей, возможность расширить внутреннюю память, вставив microSD до 2 терабайт. И это только малая часть того, что из себя представляет планшет под названием Oukitel OK-T3 Tablet. Но так ли все хорошо у данной модели, как в рекламе, сейчас я вам, разумеется, расскажу. Полетели. Распаковка. Поставляется планшет в белой упаковке из плотного картона. На упаковке есть название, изображение и краткие характеристики модели. Пакинг обыкновенный, но комплект поставки царский. В комплекте мы имеем сам планшет с защитной пленкой, но по качеству она очень плохая. Удобный чехол, книжка, краткое руководство, блок питания на 20 Вт, кабель для зарядки с Type-C на Type-C, стилус с магнитным колпачком и ключ для извлечения гибридного слота под 2 нано-сим-карты или одну нано-сим-карту и карту памяти до целых 2 терабайт. Вес устройства 513 граммов, а габариты 246 на 161,5 на 9,7 мм с основной камерой. Розыгрыши море, читаем описание, какие сейчас актуальны. Постоянно это 5 Mi Band 7 серии, разыгрывается за лайк, подписку и комментарий к любому видео. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок, там много всего полезного, тем более скоро огромный сейл на Али. Телеграм-канал взаимопомощи, там вы сможете оформить свои вопросы структурно и вам посоветуют, что вам приобрести. И мой личный телеграм-канал, где мы постоянно общаемся в режиме онлайн и решаем, что еще проверить у железок, которые у меня на обзорах. Подписывайтесь с колоколом, перейдем же к планшету. Полетели. В продаже есть серая, белая и голубая расцветка данной модели. Дизайн планшета привлекательный, корпус планшета выполнен из металла, но есть пластиковая вставка на правом торце. Корпус матовый, материалы не марки, и сборка слегка расстраивает, так как корпус поскрипывает. В руках планшет лежит удобно и не выскальзывает. Печатать в вертикальном положении планшета двумя пальцами можно без проблем. На корпусе расположили кнопку питания, качель регулировки громкости, разъем USB Type-C OTG. Далее есть микрофон и 4 стереодинамика. Но не все так радужно, так как 2 верхних динамика звучат максимально плохо. Ко всему они тише, чем нижние динамики. Конечно, можно перетянуть в настройках баланс на левый канал, но качественнее от этого звук не станет. Предустановок звучания нет, как и кастомного эквалайзера. Вибромотор на борту, но с ним дела обстоят так же, как и со звуком. Ну вы поняли, не фонтан. И из полезного есть мини-джек на 3,5 мм, индикатор уведомлений рядом с фронтальной камерой. Стандартный набор аудиокодеков также на борту. Летим дальше. Планшет оснащен IPS-экраном на 10,3 дюйма с разрешением 1920 на 1200 пикселей. Рамки у экрана стандартные, плотность пикселей тоже стандартна, но не супер, 220 ppi. Соотношение сторон 16 к 9, яркости не хватает при прямом попадании света на экран. На улице не особо удобно будет им пользоваться. Автояркости на борту нет, что эпичный FL, но есть автонастройка контрастности в зависимости от освещения. Частота обновления экрана 55 Гц, да, даже не 60 Гц. Тест на частоту дискретизации касания ничего хорошего не показывает. Мультитач на борту и 10 касаний одновременно экран откликается, это уже хорошо. Многооконного режима я не обнаружил, может быть допилит с прошивками. В настройках экрана есть возможность по минимуму подогнать его под свои предпочтения или воспользоваться режимом защита зрения. Разблокировать экран можно при помощи распознавания лица стандартными способами разблокировки. Биометрические данные заводятся мучительно даже с хорошим освещением. Но распознавание лица срабатывает стабильно хорошо в вертикальном положении, как и в горизонтальном. Зарегистрировать биометрические данные можно только одного лица. Процессор Unisoc T616 с техпроцессом 12 нанометров с 8 ядрами, максимальная частота которого 2 ГГц. И на его фоне, да, 870 кажется просто супер-мега процессором. Графический процессор Mali G57, интерфейс Android 13 версии, русский язык на борту, как и Google сервисы. Операционная система работает некорректно, так как часто встречаются микрофризы и подлагивание системы. Оперативная память на 8 ГБ, внутренняя на 256. По тестам ПЗУ, скорее всего, версии UFS 2.2. Имеется поддержка двухдиапазонного Wi-Fi 5 серии, поддержка 4G сетей, 7 и 20 Band на борту. Связь планшет ловит стабильно хорошо, но вот по непонятной мне причине я периодически не мог совершать вызовы. Запись разговора в стоке отсутствует, но есть функция VoLTE. Bluetooth версия 5.0, NFC не поддерживается, GPS отрабатывает плохо, так как точность в 7 метров ее определяют около 10 минут. Емкость аккумулятора 3600 мАч, заявленных 8250 мАч нет. PC-марки выдал ультра скромные 4 часа 34 минуты, планшет поддерживает быструю зарядку на 18 Вт, прям как Pixel 7a, правда? И заряжается от 0 до сотки от родного адаптера
питания за 2 часа 40 минут. Кстати, недолго для планшета. Поедает за час просмотра видео на YouTube 11%, в Genshin Impact за 1 час будет уходить 25% заряда. Играть, разумеется, совсем некомфортно, учитывая железо, лучше установить какие-нибудь 2D игры. Перейдем же к тестам. Тротлинг-тест проходит со следующими цифрами: 151 гипс минимально, максимально 167 и в среднем 163 гипса на 100 потоках при 30 минутах. В Geekbench 6, в сингл-коре 440, в мультикоре 1567, 3D Mark показал Wildlife 479, Wildlife Extreme 132, Wildlife Stress Test 482, Wildlife Extreme Stress Test 137, Slingshot Extreme 1085 и Slingshot на 1630. Вантуту выдал результат в 280 тысяч попугаев, съев 6% заряда. Storage Test показал очень хорошие 47 тысяч. 45-минутный стресс-тест прошел стандартно. Планшет оснащен основным сенсором на 16 мегапикселей и одним фронтальным на 8 мегапикселей. Максимальное разрешение для видеосъемки с основного сенсора 1080p 30 fps, а с фронтального 720p 30 fps. На борту имеется некоторое количество вспомогательных функций, режимов, к примеру, Pro-режим, портретный режим, ночной, панорама, замедленная съемка и подобное. Но даже в дорогих планшетах не всегда камеры хороши, как вы знаете, а в дешевых тем более. Также есть 10-кратный цифровой зум. Конечно же, камеры по большей части предназначены для видеосвязи, да и в целом вы уже видели, на что способна основная камера. Фото, к слову, получается, не сказал бы, что совсем плохие. Минусов более чем достаточно. Интерфейс работает плохо, нет заявленных 8250 мАч, и по тестам тоже. Быстро расходуется заряд, периодически отваливается функция звонков, экран имеет только 55 Гц. Плохая GPS-навигация, корпус скрипит, нет автояркости, и, как по мне, цена является минусом. Может быть, на распродажах она будет ниже. Цену смотрите по ссылке в описании к видео. Если они дропнут на сейле ценник, то будет совсем другая история, наверное, другая интонация голоса при обзоре. Но сегодня пока только так. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок, взаимопомощи ему и личный телеграм-канал. Всем, кто поставит лайк этому ролику и напишет в комментах, что бы еще хотели увидеть на обзор, огромное спасибо. Знайте, вы помогаете проекту. Резюмирую, Oukitel OKT3 таблет, как по мне, совсем не стоит своих денег. Я бы советовал за эту же стоимость купить Xiaomi Pad 5 на 11 дюймов. Опять же, не в период распродажи. В период распродажи, учитывая, что у них есть еще и симка, в принципе, можно и рассматривать его. Но не в период распродажи, однозначно планшету от меня Oukitel нет, потому что вряд ли они что-то там допилят. Те люди, которые купили его, не расстроены, потому что знают для чего. Единственное плохо, по моему мнению, что его для навигации в машине особо не поиспользуешь. Напишите, может быть, у вас есть опыт использования этого процессора, либо чего-то подобного от того же бренда, как навигатора в машине. И помним, разумеется, это совсем не первый эшелон, а третий. Добра и удачи вам, дорогие друзья!